Якщо ти ищешь байк на вторичном рынке, обращайся в MotoChoice. Ми поможем тобі вибрати отличный мотоцикл за розумні, а не хлам, которого так много на ринку. Хай guys, з вами Віталій. Ви на каналі MotoChoice. Друзі, в цьому відео буде огляд бюджетного мотоциклу, а саме Yamaha fz Z25. Данный мотоцикл виїхав з салону. Один власник був у нього, на ньому було пройдене нульове ТО, і наразі пробіг його складає, реальний пробіг, фактично 1800 кілометрів. Друзі, для кого підійде взагалі цей мотоцикл? Звісно, він підійде для новачків. І в принципі, розглядати його як другий байк абсолютно не вартує. З приводу цієї модельки, взагалі, по якості. Це по типу японський байк, але збірка індійська, і вважаючи те, що це бюджетна модель, звісно, що говорити про якусь там японську якість ну, не доводиться. Ну і якщо взяти якість, наприклад, інших виробників, по типу BMW 310 чи будь-якого іншого бренду, який робить. Малолітражки і малобюджетні мотоцикли, там також про якусь якість казати ну, не вартує. Тому всі виробники вони десь тримаються на одній лінійці, плюс-мінус якість там плюс-мінус однакова. Тому, якщо розглядати цю модельку як перший байк, наприклад, в цілому добре. Маленький пробіг, мотоцикл буде без нюансів. Відкатати на ньому сезон, а повірте, ви на ньому навряд чи будете їздити більше, тому що ви з нього просто виростете і захочеться щось більш якісного, більш потужного, ну і, можливо, взагалі інший клас Мотіка. Це якщо ви, звісно, не будете працювати в кур'єрській доставці, це, наприклад, голова. Тому, друзі, в цілому рекомендуємо цей байк як перший байк. З невеличкими пробігами купувати. І, як звісно, як я казав, перший мотоцикл. Ну, а по цьому мотику, по технічці, він взагалі в принципі, без нюансів. На ньому було зроблено нульове ТО, і було пошкодження, напевне, майстрами радіатора з внутрішньої сторони, тому що на заводі таких нюансів, навіть при індійській збірці, таке неможливо. Тому, друзі, підписуємося на канал, ставимо ваші найкращі подобайки і підписуємося на наш інстаграм та телеграм канал. А і погнали дивитися відео. Міряємо посадку. не перешивалась, демпферные резинки все на местах. Сидло пассажира в аналогичном состоянии, родной набор инструментов присутствует, надрывов нигде нет. Внешний осмотр, передняя оптика. Оригинал. Состояние оптики отличное, трещин нет, сколов нет. Это наличие мошек здесь. Левый поворотник. Оригинал. Состояние хорошее. Грузики без повреждений, курок без повреждения, левое зеркало оригинал, состояние хорошее, зеркальный элемент в отличном состоянии, правое зеркало оригинал, Зеркальный элемент в отличном состоянии. Правый грузик курок без повреждений. Правый поворотник оригинал, состояние хорошее. Нижние траверсы без следов ремонта. Радиатор, крепежи без повреждений, соты целые. Левый обтекатель по пластику, заводской крепеж. Ремонта отсутствует, правый обтекатель в аналогичном состоянии. Рама с фронтальной части без повреждений. Левое перо. Зеркало пера в отличном состоянии. Сколов нет, раковин нет. Перо сухое, пыльник в отличном состоянии. Левый стакан без повреждений плюсного диска по левой стороне без ремонта передняя резина 43 неделя 2020 года состояние резины нормальное по протектору также передние колодки состояние новых правое перо сухое без дефектов пыльник в отличном состоянии царапина на, на стакане стакан в хорошем состоянии здесь также царапина вас было что давай не колесного бодиска по правой стороне без ремонта переднее крыло трещины пайки левый обтекатель установлены дуги дуги без повреждений здесь вот небольшая притертость есть левый обтекатель держится на родном крепеже Двигатель сухой, без замечаний. Соты радиатора с обратной части есть. Изгиб. Видно подломанные соты? Угу. Клапанная крышка сухая. Левая крышка сухо. Здесь тоже все на родном крепеже, весь пластик держится. Сверные швы все по заводу в районе Левые ограничители руля на месте без следов ремонта рамы в районе рулевой колонки. Свернуешь вы все по заводу в районе блока фары. Со стороны рамы все завод. Ремонт отсутствует. Под нищу. По левой части все сухо. Двигатель сухой. Маятник по левой части без замечаний. Цепь в хорошем состоянии, звезда также. Колесного оба диска по левой стороне. Ровный, без ремонта. Под хвостом завод, родной крепежный. Родной крепеж везде. Задняя оптика Левый поворотник оригинал. Правый оригинал. Фонарь оригинал. Состояние оптики отличное. Колесного бодиска по правой стороне без замечаний. Задняя резина. Сорокого неделя 2020 -го года. Состояние нормальная по протектору новая задние колодки состояние новых маятник по правой части без дефектов задний амортизатор сухой косметика на накладке глушителя здесь оттекатель по правой части держится на родных местах на посадочных никаких деформаций дуги по правой части без повреждений правая крышка косметика двигатель по правой части весь сухой снизу отбои отсутствуют Двигатель по правой части снизу сухо. Ограничитель руля правый на месте без ремонта. В районе блока фары в задней части завод. Рама в районе рулевой колонки по правой стороне, сварные швы по заводу. Присутствуют небольшие корридированные участки в районе сварных швов. Верхняя траверса в хорошем состоянии. Приборка также. Левая правая грипса, левый правый пульт. Состояние новых. Бак с эксплуатации. Бак внутри. Бак в родном окрасе. Ржавчина в баке отсутствует. Уплотнительная резинка без трещин. Замок руля рабочий. Под седлом по заводу диск передний без износа задний без износа Подрамник в отличном состоянии, замечаний нет. Пластик по правой части и левой без трещин, пайки, без ремонта. Уши все по заводу. Накладки в зоне видимости правая и левая в районе бака на родных пистонах, на родных липсах. Греем, прогреваем до рабочей температуры. Кнопка на приборке. Рабочая. Пробег на приборке 1834 километра По общему состоянию износа резины, технических изделий. Тормозным диском пробегу можно верить. Это родной пробег. Проверка окна. Все вся исправна. исправно генератор исправен работают без посторонних шумов в данном режиме. Ну, все это рабочие Тут можно якось? Ветер вышел на рабочую температуру. делаем запуск Нашим кнопки заводим с кнопки запуск отличный дубль два ключа вопросов по запуску нету Вы так ставите, на... я не такой... да. Да? да? Я то как, знаешь, как старые времена. Да? Не, я покажу. Так будет, как техника, да и по 300 кг ставить. А что бы вы мне посоветовала, например, после этого моцареллы? Ну, сейчас. Да. Подвеска работает в штатном режиме. После прокачки левое перо осталось сухим, правое сухое. Амортизатор сухой после прогрева. Двигатель сухой, радиатор. Везде сухо. Левая часть двигателя сухая под нищу. Нище сухое по левой стороне. правая сторона двигателя сухо двигатель по правой части снизу аналогично все сухо уши крепления на на раме все целые после прогрева. Масло в уровне. Таких щупов еще не видел. Лифтов, лифты отсутствуют, по рулевому вам спасибо по рулевому, по ступичным подшипникам. Сзади также люфты отсутствуют. Вот и видео финиш.